Если я буду идти вдоль реки, не забудешь. На холме вавельским король Крак построил замок, в котором жил с двумя сыновцами и дочерью Вандой. Позвал король из лесов крестьян и велел основать им у подножия холма город. Город в честь короля был назван Краковым. «Откуда ты родом, парень?» «С далекой деревни». «И что ты собираешься здесь делать один?» «Я хочу научиться шить ботинки». «О, тогда оставайся у меня! Мне нужен подмастер!» «Мать дать парню есть и пить! Он останется у нас!» И мы вместе будем делать ботинки. Хорошо. Таким образом Славко попал в Краков к сапожнику Скубе. Мы тут в Кракове за животных живем. Хорошо у нас и безопасно. Прошло 2 года. Славко научился шить ботинки. Он возмужал и вырос. Должен быть возвращаться в городе, в родне края, но вот однажды ночью... Ужас охватил город. Может быть, дракон только показался и уйдет. Думаю, что он будет нас преследовать и, наверное, здесь останется. Хочу барана! Хочу 3 козы! Хочу 2 крови! Всех поочередно съем, а надо съесть короля. Ночью воины стреляли в дракона из лука. На стрелы отскакивали от панцира, а дракон угрожающе рычал. Ура!